Тряпка? Очень. Зависит, это еще оттепель. А что есть мороз? Я давно не был в России, отвык. За границей, что ли? Да, из Швейцарии. Я 4 года не был в России, а отправлен был по болезни. Ну, потучья. Что ж, вылечили? Нет. Денег должны ударники платить. А мы им тут верим. О, как в моем случае ошибаетесь. Я, конечно, спорить не могу, потому что всего не знаю. Но мой доктор из своих последних мне на дорогу дал. Я 2 года сам на свой счет и содержал. Что, этому платить, что ли, было? Да, господин Павлищев, который меня там содержал, 2 года назад и умер. Я потом вписал сюда генеральский Печной, но ответа так и не получил. Вот так с ним и приехал. Постойте. А куда же приехали? А то есть где остановлюсь? Я еще не решил право. Ну, по крайней мере, простодушно. А сие похвально. А звать вас как? Князь Лев Николаевич Мышкин. Князь Мышкин? Лев Николаевич. Не знаю, так что даже не слыхал. Еще бы! У нас в музее Мышкина теперь совсем нет. Я, наверное, последний в своем роде. Рогожных знаете? Я мало кого в России знаю. А это вы, Рогожин? Да, я. Рогожных, Парфен. 5 недель назад я, князь, вот как вы, с одним изюбром от отца в Обсков убег. Да в горячке там и слег. А он без меня и помнит. Кондрашка пришил, вечной память покойный. А ведь не убил меня тогда, князь. Веришь, нет? Не убеги я тогда, как раз убил. Вы его чем-нибудь рассердили? Да рассердился он, рассердился. Через Настасью Филипповну. Настасью Филипповну? Ты ведь не знаешь? Нет, не знаю. Я тогда, князь, при сегодняшней отцовской пикеше через Невский перебегал. Она из магазина выходит, в карету садится. Так меня тут всего и прошло. Встречает залежи. Это, говорит, и тебе читаю. Это, говорит, княгиня Настасья Филипповна. Фамилия Барашка. Содержанка Мулдонского. Всю ночь не спал, а утром покойник дает. Сходил платить детские. Деньги я взял. К Андрею в контору не пошел. А пошел никуда не глядя в английский магазин. Да на все, пару по 200 выбрал. По бриллиантам кажется. С ними я к Залежу, мол, так и так, пойдем брать Настасью Филипповне. Мне в зал вошли, сама вышла. Но я тогда не сказал, что я есть Парфен Рогожин. Вот, говорит, примите память встречи вчерашнего дня. Взглянула, усмехнулась. Благодарите, говорит, вашего друга Парфена Семеновича. Откланялся и ушла. Чего же я не понял тогда? Пришел, думал, что домой не вернусь. Дальше в каждую встречу пошел в Алтай. Взял меня башню и наверху закатил. И целый час получал. Это, говорит, я тебя еще только приготовляю. Вот я с тобой на ночь попрощаться садил. Что ж ты думаешь? Поехал с женой к Настасье Филипповне. Зимой ей кланялся, умолял. Вынесла она ему коробку, шваркнула. Вот, говорит, те старые провода твоей сети. Они мне теперь в 10 раз дороже, сколько Парфеновского такой грозы не бывало. А я этой порой по Машкиному благословению 20 рублей Сережке просрочно занял, ну а в стопу отправился. Да приехал в лихорадке, меня там старухи связки защитники принялись. А я пьяный сижу, а пошел потом по кабакам в бассейн. Да без чувств всю ночь на улице и провалялся. А тут вдруг горячка, сам еще собаки огрызли. На силу очнулся. Князь, неизвестно мне, за что я тебя полюбил. Может, из-за того, что в эту минуту встретил. Приходи ко мне, князь. Я тебе еще наследство от отца получил, 2,5 миллиона. Мы с тебя еще теплечки сымали. Оденем тебя в кудышу. Первейший брак сошли. Денег полы карман набил. Придешь, а нет? С величайшим удовольствием я вас за все благодарю. Я, может быть, сегодня буду, если успею. А на женскую слово, князь, как? Охотник большой, с гораздо вытираешь. Ну, вы, может быть, не знаете. Я по болезни своей совсем женщин не знаю. Ну, коли так совсем ты выходишь ерозью. А таких, как ты, Бог любит. Парфен! Здравствуй. Иди, что ли?
Князь Лев Николаевич Мышкин. И Лукин Гаврил Ардалионович. Я дела обладателя никакого не имею. Цель моя просто познакомиться с генералом Кузьмичным и Елизаветой Прокопьевной. Вот. Я только что с поезда из Швейцарии приехал. Генерал сейчас занят. А вы, стало быть, сразу из Швейцарии сюда, с поклажей? О, что? С поклажей у меня один маленький мешочек. Но в номер я успею вечером заказать. Если вы имеете намерение занять номер, князь, в моем доме матушка сдает комнату. Цена приемлема, если хотите. О, я сюда гостем приехал. Это Анастасия Филипповна? Да. Удивительно хороша. А откуда вы уже знаете Настасью Филипповну? Один день в России, а такую раз красавицу знаю. Я давеча пошел на Рогожин, про нее рассказывать. Рогожин? Одно только безобразие. Всячески со мной гуляет. А как вам показалось, князь, что это? Серьезный какой-нибудь человек или так, безобразие? А я и не знаю. Правда, страсти в нем много. Даже какой-то больной страсти. Так вам нравится такая женщина, князь? Да. А женились бы вы на такой женщине? Что вы, я по болезни своей не напомню могу жениться. А Рогожин женился бы? Женился бы. А через неделю, пожалуй, бы зарезал. Что с вами? Ничего, я сейчас должу вас Елизавете Прокопьевне. К вам князь Лев Николаевич Мышкин, тот, что писал письмо из Швейцарии, просит принять. Только одет как-то странно. И припадки, говорит, у него. В общем, идиот. Принять? Вы говорите, его принять? Вот теперь. Сейчас. Что бишь? Садитесь, князь. Нет, не сюда. Сюда садитесь, поближе к свету, чтобы я смогла вас смотреть. А он вовсе не такой, больной. А припадки? Припадки? Припадки у меня теперь довольно редко бывают. Впрочем, говорят, здешний климат мне будет вреден. А он хорошо говорит, я даже не ожидала. Стало быть, все пустяки, неправда, по обыкновению. А вы познакомьтесь. Моя старшая дочь Александра вышивает, играет на фортепиано. Аделаида пишет портреты, пейзажи. Правда, ничего больше не может. И Аделаид сидит, ничего не делает. У меня тоже дело из руководителя. А вы пейте чай, князь, и рассказывайте. Я хочу знать, как вы рассказываете что-нибудь. Да. Мама, это ведь очень странно рассказывать. Вот я бы никак не нашлась. Почему? А чего не рассказать в языке? Я хочу знать, как он рассказывает что-нибудь. Ну, вот расскажите ваши первые впечатления о Швейцарии. Вот вы увидите, он начнет и прекрасно начнет. Впечатление было сильное. Вот-вот, начал же. Мама, дайте же ему, по крайней мере, говорить. Первое впечатление было очень сильное. Это когда меня везли из Москвы через разные немецкие города. Это было после сильнейших и мучительных припадков моей болезни. Я тогда совершенно терял память и подал в полное отупение. А мозг хоть и работал, но логическое течение мысли как бы обрывалось. И я помню, грусть во мне была нестерпимая. Мне даже хотелось плакать, потому что все вокруг было чужое. Чужое меня убивало. Но совершенно пробудился я от этого мрака, привезшись в Швейцарию, от крика осла на городском рынке. Осел почему-то необыкновенно меня поразил и очень понравился. Осел?
Как это странно. А впрочем, нет ничего странного. Иная из нас вас еще влюбится. Это еще в мифологии было. Ну, продолжайте, князь. С тех пор я ужасно люблю ослов. Осел добрый и полезный человек. А вы добрый, князь? Я не знаю. Опять этот проклятый осел подвернулся. Вы не подумайте, князь, я без всякого... Намек, без сомнения. Да. Но это очень хорошо, что вы смеетесь. Это значит, что вы добрейший молодой человек. Иногда не добрый. А я добрая. И если хотите, я всегда добрая. Это мой единственный недостаток. Потому что нельзя быть всегда доброй. Я злюсь, конечно, часто. Вот на них злюсь, на Ивана Федоровича в особенности. Но скверно то, что я всего добрее, когда злюсь. Ну вы продолжайте, князь. Может, что-нибудь поинтереснее о славе. Я не понимаю, как можно так рассказывать. Я бы никак не нашлась. А князь найдется, потому что князь умнейший молодой человек. Умнее тебя раз 10, а может 12. Ну, докажите это, князь, продолжайте. А слав в самом деле можно мимо. Да я вас не было очень много. Князь прекрасно рассказал свой болезненный случай, и первое впечатление чисто внешний толчок. Мне всегда было интересно, как люди с ума сходят, а потом выздоравливают. Ну, если такое вдруг сделается. А вы случайно смертной казни не видели? Я бы вас об одном спросила. Я видел тебя в руках. Видели? Я должна была догадаться. И что ж вам? Очень понравилось. Много назидательного, полезного. Мне это вовсе не понравилось. Но признаюсь, смотрел как прикованный, глаз не мог оторвать. Я бы тоже глаз оторвать не могла. А там не любят, когда женщины ходят смотреть. Даже в газетах на это пишут. Расскажите про смертную казнь. Ну, мне бы очень не хотелось тебе. Вам точно жалко нам рассказывать. Расскажите. Я непременно хочу слышать. А вы смогли бы нарисовать лицо приговоренного за минуту до удара гильотины, когда он на шахоте стоит, перед тем, как ложиться на эту доску? Как лицо? Одно лицо? Странный будет сюжет. И какая же тут картина? А это ровно за минуту до смерти. Тот самый момент, когда он поднимается по лестнице и только что ступает на эшафот. И тут он глядел в мою сторону. Я посмотрел на его лицо и все понял. Мне бы очень хотелось, чтобы вы или кто-нибудь другой их нарисовал. А вот лучше бы, если бы вы. А знаете, здесь нужно все представить. Все-все. Он жил в тюрьме. Ждал смертной казни, по крайней мере, через неделю. Но дело было по какому-то случаю сокращено. В 5 часу утра он спал. Вошел тюремный пристав со стражей и аккуратно тронул его за плечо. Что такое? В 10 часу смертной казни. Он со сна не понял, начал было спорить, что бумага будет через неделю. Потом перестал спорить и замолчал. И сказал, что все-таки тяжело это так вдруг. И опять замолчал и не хотел бы ничего говорить. Тут 3-4 часа на известные вещи проходят. На священника, на завтрак, которому ему вино, кофе дают. Ну, не насмешка ли это? Наконец везут до эшафота. Вокруг крик, шум, 100 сотен глаз, и все это надо пережить. А главная мысль, вот их 10 сотен, а их никого не казнят. А меня казнят. На эшафот идет песня. И тут перед лестником вдруг заплакал. Это был не ребенок, это был мужчина, 45 лет. Что же с душой в этом тут делается? До каких суток ее доводят? Наконец он стал сходить на эшафот. Рядом все священник ходил, крест давал целовать. Мать такой серебряный, четырехконечный часто представлял, тот жадностью его целовал, спешил целовать. Мне было для него в этот момент тяжелее, как беспрерывная мысль. А что, если бы не умирать? Что, если бы воротить жизнь? Какая бесконечность? Все это было бы мое. Я бы тогда каждый день прожил, я бы ничего даром не стратил.
подумать только, что это так до самой последней четверти секунды, когда голова на платье лежит и ждет, и знает. Вдруг слышит над собой, как железо скрипнуло. А вы смогли бы нарисовать картину так? Лицо бледное, как бумага. Рядом священник крест дает целовать. Маленький такой. Крест и голова. Вот картина. Вы как кончите рассказывать, тотчас же и застыдитесь того, что рассказывали. Отчего это? Как это, наконец, глупо. Милеция, князь, она не так глупо воспитана. Вы не подумайте чего-нибудь, что они вас так тормошат. Они, верно, что-нибудь затеяли, но уже вас полюбили. Я их лица знаю. И я их не знаю. Что вы знаете про наши лица? А вот у вас, Аделаида Ивановна, из всех трех лиц лицо самое симпатичное. На вас смотришь и говоришь, у нее лицо, как у доброй сестры. А у вас, Александра Ивановна, лицо тоже очень милое и очень симпатичное. Но вот вы не веселые, у вас какая-то грусть есть. А вот про ваше лицо Елизавета Прокопьевна, я не просто думаю, а я уверен, что вы совершенно чемпион во всем. Во всем хорошем, во всем плохом. Несмотря на то, что вы таких летали. Вы на меня не сердитесь? Что вы, князь? Вы совершенно верно сказали про мое лицо. Я ребенок и знаю это. Я еще прежде вашего знала это. Да. А характер наш, я считаю, совершенно схожим. Как две капли воды, чему очень рада. Только вы мужчина, а я женщина. Ой. А что ж вы про Аглаю ничего не сказали? Аглая ждет, и я жду. Я потом скажу. Почему? Кажется, заметно. Заметно. Вы чрезвычайно красавица, Аглая Ивановна. И все? А свойства? Красоту трудно судить. Красота загадка. Хороша она, князь, хороша? Удивительно хороша. А почти как Настасья Филипповна. Как кто? Какая Настасья Филипповна? Где вы видели Настасью Филипповну? Я портрет видел у Гаврила Андреевича. Я хочу видеть. Позвать мне Гаврила Андреевича. Хотя нет, я не очень умираю желанием видеть его. Князь, голубчик, сходите в кабинет, принесите портрет. Скажите, что посмотреть. Сделайте милость. Зачем вам было болтать? Не знаете вы ничего, идиот. Виноват. Слово пришлось. Я просто сказал, что Аглая почти так же хороша, как Настасья Филипповна. Далась же вам Настасья Филипповна. Послушайте, князь, у меня до вас есть огромная просьба, я, право, не знаю. Там на меня теперь сердится по одному совершенно странному обстоятельству и смешному, в котором я не виноват, в общем, это лишнее. Мне сейчас ужасно бы нужно поговорить с Аглаей Ивановной. Я даже написал несколько слов, но вот не знаю, как передать. Не возьметесь ли вы, князь, передать это? Мне это не очень приятно. Князь, мне крайняя надобность. С кем мне еще послать? Она, может быть, ответит. Это важно, очень для меня важно. Хорошо, я передам. Записка не запечатана, но... Я никому не покажу. И не прочту. Одно ее слово, я, право, может быть, порву. Мне Гаврил Андреевич просил вам передать. Читайте. Я хочу, чтобы вы прочли. Читайте же. Сегодня решится моя судьба. И вы знаете, каким образом. Сегодня я должен буду дать свое слово безвозвратно. Я не имею никаких прав на ваше участие, не смею иметь никаких надежд.
Но когда-то вы говорили одно слово. Одно только слово, и это слово озарило всю черную ночь моей жизни. И стало для меня маяком. Скажите теперь еще одно такое же слово, и спасите меня от погибели. Скажите мне только, разорви все, и я все порву сегодня же. Я не смею задумать какую-нибудь надежду, потому что я ее недостоин. Но после вашего слова я приму вновь мою бедность, я с радостью стану приносить отчаянное положение мое. Я встречу борьбу, я рад буду ей, я воскресну в ней с новой силой. Этот человек уверяет, что слово «разорвите все» меня не скомпрометирует и ничем не обяжет. И сам дает мне в этом, как видите, письменную гарантию, это сам знаете. Он, впрочем, знает, что если бы он разорвал все, но сам один, не ожидая моего слова и даже не говоря мне об этом, без всякой надежды на меня, но у него душа грязная. Он знает и не решается. Он знает и все-таки гарантии просит. Он на веру решиться не в состоянии. Он хочет, чтобы я ему взамен 100 000 на себя надежду дала. Но довольно. Возьмите и отдайте ему записку назад, как только выйдете из нашего дома. Разумеется, не раньше. Да, а вы, стало быть, хотите жить в его доме? Да. Так знаете же, он вам теперь не простит того, что вы передали ему записку. Да, хороша, даже очень. Так вы такую князь красоту цените? Ну да, это То есть именно такую? именно так. За что? Вы страдали. Вы, видимо, бредите, князь. Этакая сила. Где? Какая сила? Такая красота сила. С такой красотой можно мир перевернуть. Позвать меня, Гаврил Андреевич. Мама, Я ему 2 слова скажу, да и только. У нас, видите ли, князь, все секреты, секреты. И это в таком-то деле, которое требует не больше откровенности, ясности и честности. Начинаются браки. Не нравятся мне эти браки. мама, что вы? Чего тебе, милая дочка, тебе самой разве не нравится? А что князь нас слушает, так мы с ним друзья. Я с ним, по крайней мере. Бог ищет людей хороших. А злых, капризных ему не надо. А самых капризных, которые сегодня решают одно, а завтра делают другое. Понимаете, Александра Ивановна? Они меня считают, что я чудачка, а я умею различать, потому что сердце важнее всего, остальное все в сторону. Нет, ум-то тоже, конечно, нужен. Может быть, ум-то и самое главное. Чего ты усмехаешься, Аглая? Я себе не противоречу. Дура с умом без сердца такая же несчастная дура, как дура с сердцем без ума. Я вот дура с сердцем без ума. А ты дура с умом без сердца. Вот мы несчастны, обе страдаем. Здравствуйте. Вы вступаете в брак? Брак? Как? Какой брак? Женитесь ли вы, спрашиваю я, коль вам такое выражение больше нравится? Нет. Нет. То есть нет. Хорошо, я запомню, что сегодня, в среду утром, на мой вопрос вы мне ответили. Прощайте, кажется, у вас много дел, а мне пора собираться и ехать. Заберите ваш портрет. И передавайте поклон несчастной Нине Александровне. До свидания, князь Голубчик, заходи почаще. А я к старухе Голоковской нарочно заеду о тебе рассказать. Я верую, что вас именно для меня Бог прислал из Швейцарии в Петербург. Бог именно так посчитал. Ну, прощайте. До свидания, милые. Александр, друг мой, зайди ко мне. До свидания, князь, я ухожу. До свидания, князь. Это вы разболтали, что я женюсь? Бесстыдный вы болтунишка. Уверяю вас,
Я не знал, что вы женитесь. Да кто еще, черт возьми, мог им рассказать, кроме вас? Откуда еще они могли узнать? Лжете вы! Записку передали? Ответ. Как? Моя записка? Он и не передавал ее. Я должен был догадаться. Как же? Ну как же вы не передали, проклятый... Извините меня, я передал вашу записку, но в ту же минуту она оказалась у меня. Аглая просила мне ее прочесть и вернуть вам. Прочесть? Быть не может. Вы сами прочли. Лжете вы? Это правда. Я когда прочел записку, она сказала, что вы ее ловите и желаете компрометировать. Вот, это пожалуй, все. Так она мои записки в окно швыряет. Посмотрим, за мной еще многое. Увидим. Бараний рог сверну. Да каким же образом вы, идиот, такой доверенности, 2 часа после первого знакомства? Я должен вам заметить, Гаврил Ардалионович, что я и прежде был так нездоров, что и был почти как идиот. Но теперь я уже выздоровел. Мне несколько неприятно, когда вы вот так в глаза меня называете идиотом. Конечно, можно вас извинить, взяв во внимание все ваши неудачи. Но вот вы в досаде вашей раза 2 меня выпрыгнули. Мне это очень неприятно. А знаете, нам лучше разойтись. У меня есть 25 рублей, я найду себе какой-нибудь отель. Постойте, князь, постойте. Простите ради Бога. Вы видите, в какой беде. Вы еще просто ничего не знаете. Если бы вы знали все с самого начала, вы бы, наверное, хоть немного извинили бы меня. Хотя я, разумеется, не извиним. О, а мне не нужны такие большие извинения. Я вас понимаю. Вы недовольны, вот и сердитесь. А идемте к вам, я с удовольствием. Князь, голубчик, располагайтесь. Вот ваша комната, сейчас вам все покажут. Маменька, это князь Лев Николаевич Мышкин. Его посоветовал нам генерал. Здесь ваша комната. А у меня узелок, я его в прихожей оставил. Я сейчас принесу. Вам Матрёна сейчас белье постелит. Затем, что потребуется, можете обращаться к ней. Обедать в половине 5. Какого там узнать нет, кроме бумажку делать. А кроме этого нет никакого. Как вам угодно. Послушайте, князь. Я забыл вам сказать за этими делами. Не упоминайте, пожалуйста, не здесь о том, что вы включены. Не там, что о том, что вы здесь найдете, потому что здесь тоже безобразие довольно к черту впрочем. Держитесь, по крайней мере. Уверяю вас, я болтал намного меньше, чем вы думаете. Ну да, я уже довольно примерно через вас всего. Одним словом, я вас прошу. Пердышенька. И что же, Джульет? Вы хотите познакомиться? У вас деньги есть? Есть. Сколько денег? 25 рублей. Впрочем, я пришел вас предупредить. Во-первых, денег займут мне не давать, потому что я непременно буду просить. Хорошо. Вы платитесь намеренно? Намерен. А я не намеренно. Прощайте. Разве можно жить с фамилией Фердыщенко? А? А от чего же нельзя? Князь, извините, сделайте одолжение, пройдемте со мной в гостиную. Что это, Варя? Ему сегодня подарок от нее самой, а вечером у них все решается. Сегодня вечером? Что же, здесь сомнений более никаких, и надежд не остается. Портрет все известил. Да он тебе сам, что ли, показал? Птица мне про все сказал. Портрет там стала, на полу валялся, я поняла. Ганя, сегодня? Что сегодня? Понимаю. Вы уж и тут, князь. Да что это у вас в самом деле? Болезнь, что ли, какая? Удержаться не можете? Ганя, пожалуйста, не хмурься и не раздражайся. Я ни о чем не стану расспрашивать, чего не
не хочешь говорить сам. Но ты же знаешь, все мое желание в том, чтобы ты был счастлив. Я судьбе покорилась, и мое сердце всегда будет с тобой. Говорят, сегодня у вас все кончится. Что же кончится? Сегодня вечером у себя она обещала объявить, согласна или нет. Мы чуть ли не 3 недели избегали говорить об этом. И это было лучше всего. Теперь, когда у вас все кончено, я одно позволю себя спросить. Как она могла дать тебе согласие и подарить свой портрет, когда ты ее не любишь? Неужели ты ее такую? Ну, опытную, что ли? Я не так хотела выразиться. Неужели ты до такой степени мог отвести ей глаза? Вы увлеклись, маменька, и опять не вытерпели. И вот так навсегда все у нас начиналось и разгоралось. Галя. Вы же сказали не будет ни расспросов, ни попреков. Они уже начались. Галя. Оставим лучше, право, оставим. Галя, подожди. Если я не колокольчик поправить, ты хотя бы в прихожей сидел, когда стучаться. Ну вот теперь шубу уронил. Прогнать тебя надо. Ступай, Глашин. Вот теперь шуба идет. Шубу ты зачем несешь? Да что, сумасшедший, что ли? Что это за идиот, а? Ну куда ты пошел? Кого ты будешь наказывать? Настасья Филипповна. Почему ты меня знаешь? Я тебя прежде никогда не видела. Ступай, Глашин. Погоди, постой. Что там за шум? Зубрянский. Ты замуж не выходишь. Настасья Филипповна. Зачем же вы колокольчик привязываете? Что это у вас такое прокинутое лицо? Познакомьте же меня, пожалуйста. Варвара Ардалионовна, моя сестра. Нина Александровна, моя мама. А где же ваш кабинет? И где жильцы? Вы ведь, говорят, жильцов содержите? А вы, говорят, жильцов содержать, у вас и кабинета нет? Хлопотли вы несколько. Мы, кстати, вот только что разумеем. Что у вас за лицо? Боже мой, какое у вас эту минуту лицо! Не смотрите так, не выпейте воды. Ты что, князь доктор, что ли? Князь? Он князь? Вообразите, я чуть в прихожей приняла его лакей сюда докладывать послал. Нет беды, Семена Вера. Ты вы здесь. Да чуть ли еще не бронил вас, князь. Простите меня, пожалуйста. Князь Лев Николаевич Мышкин, наш жилец. Иди. Скажите, почему же вы меня не разумели, когда я так ужасно вас ошиблась? И почему вы так остолбенели на месте? Что у меня такого остолбеняющего? О, Господи, каких бы я вещей на такой вопрос не сказал. Да ну же! Петик же ты, князь, после этого. Да и я бы не сказал. Меня давеча ваш портрет поразил очень. А когда вы сказали, что вас говорили, а рано утром на железной дороге мне патрон рабочий про вас рассказывал. Вот я такой вас не представлял. Я ваши глаза будто бы видел где-то. Хотя нет, я здесь не был никогда. Если только во сне. Ай, да князь! Вы не уйдете отсюда, мой. Нет, Варя, я останусь до конца. Вот он и ужин. Ну, здравствуй, Гайки, подлец. Что, не ждал Марка, дорогой? Стало быть, правда. Ну, ответишь же ты мне теперь. Ну позвольте, однако, что же это значит? Вы не в конюшню, кажется, вошли, господа. Здесь моя мать и сестра. Видим, что мать и сестра. Но однако же, во-первых, прошу отсюда всех в зал, а потом позвольте узнать. Видишь, не узнаю. Что, Рогожину не узнал? Я тебе всего 2 месяца назад 200 рублей отцовских проиграл. Да покажи я тебе 3 целковых. Вынеси из кармана. Так ты за ними на Васильевский остров на Карачеве доползешь. Вот ты каков. Душа у тебя договаривает. Ты смотри, что на таких сапогах. У меня денег, брат, много. Если захочу всего тебя, со всем твоим жильем, а захочу всех вас куплю. Все куплю. Настасья Филипповна, не прогоните. Скажите словцо. Венчаетесь вы с ним? Совсем нет. И с какой стати вы вздумали спрашивать? Нет? Нет. Так нет же.
Они мне говорят, что вы с Ганькой встречаетесь. С ним-то? Да разве можно? Да я его всего за 100 рублей куплю. Дам ему 1000. Ну 3, чтобы отступился. Так он накануне свадьбы бежит, а невесту всю не оставит. Итак, Ганька, взял музей. Вот они, вот. С тем уехал, чтобы подписку с тебя такую взять. Сказал, куплю и куплю. Ступай вон отсюда, ты пьян. Куда не шло? Настасья Филипповна. Вот 18 000. Вот. Еще будет. 18 000 мне? Вот сейчас мужик и скажется. 40 000. 40, а не 18. К 7 часам обещали 40 000 представить. 40 000 все на стол. А коль так, 100. Сегодня же 100 000 представить. Пьяно врет. Не вруши, будут. К вечеру будут. Ты неужели ни одного между вами не найдется, что вот бесстыжие отсюда вывести? Да меня-то бесстыжие называют. Вот как ваша сестрица меня третирует, Гаврил Артемович. Что ты сделала? Что сделала? Куда ты меня тащишь? Не прощения или простить мне за то, что она твоя мать кормила и твой дом хранить приехал, низкий ты человек. Что? Вот ты где? Да ведь не что ты мне дорогу переступать будешь? Это пусть мне, а ее не отдам. Как вы будете стыдиться своего поступка? И будешь стыдиться. Будешь каяться, Ганька, что такую овцу оскорбил. Душа моя. Плюнем, поедем, узнаешь, как любит Драгоша. Правда, где ты видела ее? Как же так? Разве вы такая, какой сейчас представляетесь? Разве может ли это быть? А я действительно не такая. Он угадал. Не провожайте. До свидания, до вечера. Непременно же, слышите? Проиграл, Ганька. Каждый день был на старт. Все через эту Настасью Филипповну заварилось. Да у вас за это время сборы. А хороша Настасья Филипповна, как вы думаете? Я ее никогда еще не видел, а ужасно старался. Просто ослепила. Я бы Ганьке все простил, если он по любви. А затем он деньги берет, вот беда. Да мне тоже вас, брат, не нравится. Еще бы, вам бы после... Оля, тебе здесь нечего видеть. Князь, я поступил подло. Простите меня. Ну простите же. Я думал, что вы не способны. Провиниться-то? С чего я взял давеча, что вы идиоты? Вы замечаете то, чего другие не замечают. С вами поговорить можно, да лучше не говорить. Скажите, князь, как вы думаете, стоит ли вся эта мука этих денег? Нет, не стоит. И жениться так стыдно. Стыдно. Ну так знаете ли, что я женюсь? Теперь уж непременно. Еще дальше сомневался, а теперь уж не я. Я денег хочу. Нажив деньги, знаете, я буду человек высшей степени оригинальный. Деньги тем всего подлее, ненавистнее, что они даже таланты дают. И будут давать до скончания мира. А однако же довольно. И пора. И, кстати, князь, правда ли мне показалось, что вам что-то уж слишком нравится Настасья Филипповна, а? Да. Влюблены? Нет. Ха-ха, весь покраснел, страдает. Ну да ничего, ничего, не буду смеяться. Прощайте. Хоть бы увидеть Настасью Филипповну и сказать ей, не выходите за него замуж, не губите себя. Он вас не любит, он деньги ваши любит. Как вы пустили?
Проценты дают такие год, конечно, стрелы с первой радости. Настасья Филипповна, князь Мышкин. Пустите же! Вот. Князь Мышкин не Фердыщин ты. Эй, Афанасий Иванович, здесь Фердыщин. Я ведь на особых правах. Да каких ты на особых правах? В прошлый раз я имел честь подробно разъяснить это общество. Для вашего превосходительства, повторю еще раз. Изволите видеть, Афанасий Иванович, у всех астрономия. А у меня нет астрологии. Ну, возможно ли меня такого принимать? Ведь я понимаю же... Ну, можно меня такого, Фердыщенко, рядом с таким утонченным джентльменом, как Афанасий Иванович, рядом писать. Понимаю, остается одно толкование. Для того и сажали, что и вообразить невозможно. Князь у меня с тобой начнет, что вот роман свою. Не думаю, Фердыщенко, пожалуйста, не горячитесь. Если он под особым покровительством, то смягчай сия. Князь Мышкин. Я очень сожалела, что давеча в попыхах забыл вас пригласить к себе на вечер. И очень рада, что вы сами предоставили мне такую возможность поблагодарить вас за вашу решимость. Мне так захотелось к вам прийти, и я... Извините. Просите прощения. Этим нарушится вся странность и оригинальность. Господа, позвольте представить князь Мышкин Лев Николаевич. Ну, однако, что же удивительно появляетесь? Дело ясное, дело само за себя говорит. Дело слишком ясно и слишком за себя говорит. Я наблюдал сегодня князя почти безостановочно. С того самого момента, когда он давеча первый раз увидел портрет Настасьи Филипповны, генерала в кабинете. Я очень хорошо помню, что еще тогда о том подумал, в чем теперь совершенно уверен. И в чем мимоходом сказать, если не сам признался. Я не делал вам никаких признаний, я просто ответил на ваш вопрос. Браво, браво. По крайней мере, искренне. И хитро, и искренно. Да не кричите, Фердыщенко. Господа, не хотите ли пить шампанское? Может быть, вам станет веселее? Пожалуйста, без церемоний. У вас как будто бы маленькая лихорадка. Даже большая не маленькая. А не дайте нам хозяйке покой. Ответ нет, господа. Я именно прошу вас остаться. Именно ваше присутствие мне сегодня особенно необходимо. Князь, вот тут Афанасий Иванович меня все замуж выдать хочет. Как вы думаете, выходить мне замуж или нет? Как скажете, так и сделаю. За кого? За Гаврила Ардаленовича Ивлина. Нет, не выходите. Так тому и быть. Слышали, Гаврила Ардаленович, что решил князь? Ну так вот вам мой ответ. И пусть это дело кончено раз и навсегда. Настасья Филипповна. Такое, господа, что вы все так сполкнулись? Какие у вас у всех лица? Но вспомнить, Настасья Филипповна, это обещание, вполне добровольное, и могли по чести пощадить. Я в затруднении, конечно, смущен, но одним словом теперь, в такой минуты, при людях, хочется это дело чести и сердца. Вы совершенно сбиваетесь, Афанасий Иванович. Разве вы не слышали, как я сказала князю, как скажете, так и будет? Он ответил нет. Нет? Нет. Нет. И я отказала. Сказал бы да, я бы тотчас же дала согласие. Тут вся моя жизнь на одном волоске висела. Чего серьезнее? Но князь, при чем тут князь? А князь меня то, что я в него первым, как в истинно преданного человека поверил. Он меня верит. И я ему верю. Мне остается только отблагодарить Настасью Филипповну за чрезвычайную деликатность, с которой она со мной поступила. Но князь в этом деле... До 75 тысяч добираете, так что ли? Вы это хотели сказать? Не запирайтесь, вы именно это хотели сказать. Афанасий Иванович, я забыла прибавить. Вы эти 75 тысяч себе возьмите и знайте, что я отпускаю вас довольно даром. Довольно. Надо же и вам спокойно вздохнуть. 9 лет, 3 месяца. Завтра по-новому. А сегодня я именинница. И сама по себе первый раз в целой жизни. А завтра я и вовсе с этой квартиры съезжаю. И не будет больше вечеров, господа. Пусти! Я сказал, пусти! Вот связка. Господа, это не связка. Там Бог знает, что творится, Настасья Филипповна. Толпа, все повалились, мелькали сюда, говорят, что рабочие, что вы сами знаете. Пусти их всех, Катя. Да неужто всех? Настасья Филипповна, они же совсем забрали. Всех пусть одной вести говорят.
Господа, вы, может быть, обижаетесь, что я такую компанию при вас принимаю? Я, конечно, сожалею. И прощения прошу, но так надо. А мне очень бы желалось, чтобы вы все были при этой развязке моими свидетелями. Что это? 100 тысяч. Как? Сдержал таки слово. Какого? Кто с вами? Вся дальняя компания? Ну, пусть сяду пойду. Это, господа, 100 тысяч. Вот в этой грязной пачке. Давеча вот он закричал как сумасшедший, что привезет мне вечером 100 тысяч. И я все сдала ему. Настасья Филипповна. Что такое, Афанасий Иванович? Неприлично, что ли? Да полно форсить-то. Во 100 тысяч меня оценили. Ганечка, я вижу, ты до сих пор на меня сердишься. Да неужто ты меня в свою семью вести хотел? Меня-то, Рогожинского! Полно, матушка. Ну уж ежели тебе смотреть на них то, что ты не смотришь. Да неужели ты с ним отправиться хочешь? Хоть бы и за 100 тысяч. 100 тысяч вешать. А ты вот как сделай. Ты деньги возьми, а его проводи. Вот как с ними надо. Я бы на твоем месте. Ну, что ты в самом деле сердитесь дарите? Попрыгнула, что ли? А то, что я давеча издевалась от тебя, Ганечка, так это я нарочно сама хотела в последний раз посмотреть, до чего ты сам дойти будешь. Ну, удивил же ты меня, право. Многого я ожидала, а этого нет. Да неужто ты меня в свою семью взять мог, зная, что твой генерал мне такой жемчуг дарит накануне твоей свадьбы? А я беру. Рогожин, ведь он в твоем доме при твоей сестре и матери меня торговал. А ты свататься приехал. Да чуть сестру не привез. Да неужто ты вправду про тебя Рогожин сказал, что ты за 3 целковок на Васильевских ползком ползешь? Ползет. Ты добро-то с голоду умирал. А ты, говорят, жалование хорошее получаешь. Ты ко всему тут в придачу ненавистную жену вести в дом. А ты ведь меня ненавидишь, я знаю. Нет, теперь я верю. Что это за деньги и за речь? Этих всех теперь такая жажда, бы я так их разнимать на деньги. Я бесстыжа, а ты и того хуже. Настасья Филипповна. А я теперь в хмелю, генерал. Я гулять хочу. Я ведь уличная. Да, Алексей, видишь, он Афанасий Иванович. Это смеется. Вот за что ему ничего целых 5 лет от себя не отпускала. Стоит ли так? Да он просто таков, каким должен быть. А это мне, пожалуй, виноват, ты перед собой сочтем. Воспитание ведь да, как графиню содержал. Денег-то сколько ушло. А я с ним и теперь не жила, деньги с него брала и думала, что права. Нет, совсем я с толку сбила тебя. Вот ты говоришь, что ты еще возьми, да и прогони курильницу. Оно и вправду, что мерзко. Да я и замуж могла давно выйти. Да уж тоже уж очень мерзко. Нет, уйду. Все ему брошу. Последнюю тряпку оставлю. А без всего кто меня возьмет, а? Спроси-ка, Галя, возьмет ли? Да меня и пердышенька не возьмет. Пердышенька, может быть, и не возьмет, Настасья Филипповна. Я человек откровенный, зато князь возьмет. Вы вот стоите да плачете. Взгляните-ка на князя, я ж давно наблюдаю. Правда? Правда. Возьмешь как есть? Без всего. Возьму Настасью. Вот еще, нашелся. А это прямо добрым сердцем, я его знаю. Может, и вправду про него говорят, что он того? Чем жить ты будешь, князь, коль уж так влюблен, что за себя, за князя, Рогожинскую берешь? Я вас честно беру, Настасья Филипповна, а не Рогожинскую. Это я-то честно? Ну, это так, из романа. Но тебе самому еще нянь не нужно. Куда тебе жениться? Я ничего не знаю, Настасья Филипповна. А вы правы. Это не я вам, это вы мне честь делаете. Что же вы, стыдитесь, не с Рогожиным ехать хотите? Это не рано. Вы тоже на деньги отдали, да ведь этого никто здесь не сделал. А я вас люблю, Настасья Филипповна.
Я умру за вас. И никому не дам слов про вас сказать. А если мы бедны будем, я работать буду. Но мы бедны, может быть, и не будем. Мне письмо пришло в Швейцарии от господина Саласки. Он меня уведомляет, что я могу получить наследство. Вот письмо. От Саласкина? Сейчас я руку знаю. Верное дело. Вы получаете вашей тетке встречать большой капитал. Поздравляю, князь. Миллион полтора получите. Поздравляю, князь! Кстати, вы в самом деле? Вы что же стоите? Поздравьте нас, господа! С Богом, матушка, нечего пропускать. Афанасий Иванович, поздравьте вы меня. А я теперь с вашей женой везде рядом сяду. А как вы думаете, выгодно ли такого мужа иметь? Князь, да еще 1,5 миллиона, да говорит, идиот в придачу. Чего же лучше? Опоздал, дорогой. Убирай свою пачку. Я за князя замуж выхожу. Князь, отступись! Это для тебя отступиться-то. Ишь, деньги вывалил на стол мужик. Князь-то замуж берет, а ты так безобразен, чтирився. И я беру! Сию минуту беру все, да! Ишь, пьяный с кабака, выгнать тебя надо. Князь такой известный мужик такой. Он пьян, он вас любит. А не стыдно тебе будет, что твоя невеста чуть с Рогожиной не уехала? Нет, не стыдно. Не постыдишься, что у Донского содержанка была? Да вы не по своей воле были. Никогда не припнешь? По плитку. Ну смотри, за всю жизнь не ручайся. Что же вы все себя виновны считаете? Это неправильно. За вами ходить надо. А я буду за вами ходить. Я вас всю жизнь уважать буду. Спасибо. Мне никто еще таких слов не говорил. Меня все только торговали, а замуж никто не сватал из порядочных людей. Слышали, Афанасий Иванович, как вам покажется все то, что сказал князь? Ведь почти что неприлично. Рогожин, погоди, уходи. Но ты не уйдешь, я вижу. Ты куда вести-то хотел? Екатеринбург. Да подло на припадке на тебя находит, с ума что ли сошла? А ты впрямь думала этого младенца схватить? Да это только Афанасий Иванович впору. Это он у нас младенца любит. Едем, Рогожин, готовь свою пачку. Неужели? Мужики, беда! Ты думал, нет? Ну какая есть мужчина быстрее? А теперь я гулять хочу. Я ведь уличная. Я 10 лет в тюрьме просидела. Теперь мое счастье, забирайте, Рогожин, едем. Едем. Для посадки я не буду. А музыка будет? Будет, королева. Настасья Филипповна. Не подходи! Не подходи! Да что ты орешь-то? Я счастлива в доме хозяйка. Захочу еще тебя в пачке буду. Я не взяла с себя денег, думала, они лежат. Давай сюда всю пачку. Это маленькая пачка 100 000. Ну какая мерзость. Князь, смотри, твоя невеста деньги взяла у Рогожина, потому что она распутна. А ты ее брать хотел. Чего ты плачешь-то? Ольга, что ли? А ты смейся, по-моему. Что вы все плачете? Катя, милая, я тебя, честную девушку, за собой за распутным ухаживать заставляла. Нет, так правда лучше. Не клянись, не верю. А то я и сама мечтательница. Думаешь, я тебе не мечтала? Бывает, сидишь в деревне, одна денек думаешь, мечтаешь. Все такого, как ты воображала. О, честно, хороший, такого же глупенького, который приедет, так и скажет: вы не виноваты, Настасья Филипповна, а я вас обожаю. Ты так бывало размечтаешься, что с ума сойдешь. А тут приедет вот это, опозорит, разобидит, развратит и уедет. Так бывало, в пруд хотела кинуться, да подлаву, души не хватало. Рогожин готов? Готов, радость. Гарри, ко мне мысль пришла. Я тебя вознаградитель. А то за что ты тебе все связь? Рогожин, ты ползет на Василия сидят Петухова? Ну, ползет. Ну так слушай. Вот в этой пачке 100 000. Я ее сейчас брошу в камень в огонь. А ты полезай за ней. Но только пальчики оборвешь. А я на твою душу полюбуюсь. Моя ли пачка,
Стась Филипповна, руки не поднимаются. Вот так, девушка. Ну кто из вас мазурки такую штуку выкинет, а? Зато только 1000 выхвачу зубами. Горят же, да? Горят. Иди ты. Стоишь. Полезай, тебя застыдят. После повесишься, я не шучу. Полезай! Полезай, вот воронежка, сгорят! Катя, воды не успех. Даром сгорят! Настасья Филипповна! А не пошел таки. Выдержал. Вся пачка его. Все 100 000. Да за что хоть одна какая-нибудь песченочка пообгорела, а остальные все целы. Князь. Последний раз человек. Прощайте, Афанасий Иванович. Мерси! Знаете, Афанасий Иванович, это у японцев в таком роде бывает. Там будто бы обиженный сам идет к своему обидчику и говорит: ты меня обидел. За это я на твоих глазах распорю свой живот. И с этими словами действительно распарывает на глазах обидчика свой живот. Наверное, в эту минуту он чувствует чрезвычайное удовлетворение, будто бы и в самом деле отомстил. Странные бывают на свете характеры, Афанасий Иванович.